Всем привет! Вы на канале Простых рисунков для детей. Буква А. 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 Аист с нами прожил лето, а зимой гостил он где-то. Буква А. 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 Буква А. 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 Аист с нами прожил лето, а зимой гостил он где-то. Буква А. А. Бегемот разинул рот, булку просит бегемот. Буква Б. Буква Б. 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 Бегемот разинул рот, булку просит бегемот. Буква Б. Буква Б. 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 Буква Б. Третья буква алфавита. Буква В. Первая буква в слове воробей. Воробей влетел в окно. Воровать у нас пшено. Буква В. Третья буква алфавита. Буква В. Первая буква в слове воробей. Буква В. Третья буква алфавита. Буква В. Первая буква в слове воробей. Воробей влетел в окно. Воровать у нас пшено. Буква В. Третья буква алфавита. Буква В. Первая буква в слове воробей. Thank you.
растет среди дорожки, голова на тонкой ножке. Гриб растет среди дорожки, голова на тонкой ножке. Дятел жил в дупле пустом, дуб долбил, как долотом. Буква Б. Первая буква слова дом, дом, дом. Буква Б. Первая буква слова дом, дом, дом. Слово дятел начинается тоже с буквы Д. Дятел жил в дупле пустом, дуб долбил, как долотом. Дерево начинается с буквы Д. Д. Дерево. Д.